Ну, здесь вот мы тусовались целых 4 дня. Острог, байкеры, вы крутые, едем дальше. Нам надо ехать на Читу. Ой, на Улан-Удэ. Находится здесь недалеко от трассы. Все супер, нам все понравилось. Завели очень много хороших друзей. С многими мы еще увидимся на трассе. Ну, мы поехали на Улан-Удэ, на Байкал. Уже отъехали на 20 километров от Читы. Погода, ну так себе. Рельефчик тоже такой нормальный. Продолжаем ехать. Ветер встречно-боковой. Дождик так то моросит, то не моросит. Непонятно. Ну, ремонт дорог ведется в вашем участке. Ну вот, появились уже первые упоминания об Иркутске. До Иркутска 1060. Но у нас еще впереди Улан-Удэ, Байкал. Так что нам встречать не придется. Едем. А здесь такая картина. Что-то а-ля Мордор из Властелина колец. Еще темно, так что сейчас надо будет ливанет. Дождик мелкий идет. Но он пока мелкий такой, незаметный. Ну, сейчас будет большой, скорее всего. Табличка 999. Далее обрадовался. По пути встретили памятник. Деревня какая-то. На встрече встречается много пастбищ. Пасутся коровы различные тут. В общем, как-то так. Едем дальше. У нас уже начался 33-й день. Такой типичный рельеф. Всегда ландшафт поля, вдалеке горы и в долине где-нибудь стоит город. Блин, ветер вообще сегодня сильный. Сильнющий и, как всегда, встречный. Проехали. Сегодня ветер. Как на поле, а зеленая вода. Ехать невозможно. Вот эта лесополоса, она очень хорошо защищает от ветра. Она, видите, здесь практически посажена. Такой у нас ветер сегодня. Я не могу, я снять не сама снимаю. Ну, показываю. Вот такой у нас ветер. Без комментариев, насколько сильный ветер. Вот такой у нас ветер. Коля пытается полить меня водой и в итоге вливается сам. На меня ни капли не долетает. Такой вот велосипед. Раймонд. О, умный песик. Спит. Все, подушечка, все как положено. То, что вы черти. То, что мы черти. Погнали. Теперь поедем на Альпы. Приехали на Речное озеро. Куча народу, палатки здесь стоят, круто. Сейчас пойдем к берегу. Лечебное какое-то, там что-то. Встречный ветер. Капец. Вот мы находимся на озере Аи. Местная достопримечательность. Грязевые ванны всевозможные, лечебные. Всевозможные.
возможных. Меня снимите, очень Хороший воздух. Но ветер и покупаться как бы нам сегодня не удастся. Погода теплая, но холодно. Меня сними, тут и озеро снимают. Вот такая вот милая погода здесь. Ладно, буду лечиться. Давай, Коля. Коля решил вылечиться, никогда вообще в такую воду не ныряет. Сейчас решил. Нырну и все вылечу. Тут нефть какая-то, бензин. Пойдем. Дают лечебную грязь. Очень полезная. Влажной источник. Набрали водички. Сейчас пойдем дальше. Вот такое вот поле, все в Иван-Чае, красивое. Жалко, нету фотика хорошего. Вот так вот заканчивается день. Коля едет. И пошли обратно с Опки Улан-Удэ. 34-й день начался. Подъема. 2 километра подъем. Еще впереди продолжается. Ну, вроде бы ветра нету или есть, но он такой небольшой, не сильный. Вот мы забрались наверх. 2,7 подъем и 2,7 километра спуск. Наверху вот такая штучка. Не знаю, что это означает, честно, нужно узнать. Что в монетах, прикольно все здесь так вот. Не знаю, что это означает. На самом деле скорость вот такая вот. Еду. Фура. Лечу 70, не догоняет. Собственно, вот такие вот дела. Коля гонится за фурой 70 километров. Вот смотри, вот так, да. А на спидометр, оп, 20. Спалил пичку. Нас, блядь, снимает оттуда. И... едем, блядь. Между двух сейчас тут прижмётся. Около Ледяного озера такой вот аэродромчик. И вот вертолетик сейчас будет садиться. Наверное, нифига не видно, да? Но я сейчас сниму, когда он будет прям садиться. Ух. Такое вот приземление, посадка. У нас идет подъемчик небольшой. Вернулись, а здесь такой вид. Поезд, речка. У тебя глаза красные. Ты снимаешь. Ой, это видео. В Германии еду, встретили. Довольно часто встречаются вот такие ямки. Не знаю для чего, они, наверное, качество асфальта проверяют. Ну, довольно-таки большие. Бывает, их фуры разбивают и не замечаешь, и прям бабах в них. Довольно-таки опасно. Вот так вот мы проводим сушку носков, трусов, соответственно, и футболки. Все вот здесь вот находится.
Одну футболку он надел на себя мокрую, она сейчас на ветру высохнет, вторая вот здесь вот висит. Подъехал Виталя. Порой стоит пахать, ехать в подъемы, спуски, чтобы просто потом ехать, остановиться и наблюдать вот за такой красотой. Супер вообще, крутяк. Просто лучше не придумаешь. Здесь еще высота небольшая. Мы были повыше, планетал поезд вдалеке, закат, рассвет, романтика. Стали уже. Фух. Справа классный вид, а слева вот он. Так давно хотел его увидеть. Ой, классно. Вот она, необъятная наша родина. Русь-матушка. Река Холкин. Да, и сопки. Хилок. А, Хилок. Велика и необъятная наша родина. Находится гидросам такой небольшой. Вот мы находимся в Дацане. Вот такая вот интересная атмосфера. Какие-то индийские символы всевозможные. Козочки вверху, драконы. Очень интересная архитектура. И всевозможные символы. Вот с этой стороны такой вот вид. Две статуи. Это женщины, как я понял, с грудями, бусы в пользу лотоса.